Здравствуйте, уважаемые зрители онлайн-трансляции страницы Центра политико-правовых исследований в Фейсбуке. Сегодня мы собрались, чтобы обсудить прошедшее голосование и референдум. А также обсудим первые результаты с мест. Конечно, к сожалению, сегодня мы не дождемся пресс-конференции председателя ЦИК Шайлдабековой с первыми результатами сегодняшнего дня, потому что эта пресс-конференция будет значительно позднее. Но нам, а у нас в гостях сегодня политолог Нурсултан Акылбеков, в принципе, пока и без этого хватит различной информации, чтобы ее проанализировать, оценить. Не каждый год у нас выборы совмещаются с референдумом, а референдум плюс ко всему он еще связан с изменением Конституции. Можно сказать, что сегодня в определенном смысле тоже исторический день, потому что от этого будет многое зависеть, в частности, в сторону какого общества мы начнем двигаться, по каким законам будем жить, каким качественным изменениям приведет новая Конституция. Поэтому давайте так, тем для обсуждения много, Нурсултан, но давайте вначале поговорим о референдуме. По последним данным, точнее говоря, на 18:00 количество принявших участие в голосовании по референдуму, принявших участие в референдуме по голосованию за Конституцию почти достигло 30%, а это та самая минимальная явка, при которой голосование признается состоявшимся. Вот. С того момента прошло уже 2 часа. Есть большая вероятность, что референдум состоялся. Мы, конечно, пока не знаем, сколько процентов проголосовало за, сколько процентов против. Тем более есть еще один очень важный нюанс. Где-то, я уже не помню, какое время назад, но у нас с Нурсултаном был разговор, когда все активное общество, социальные сети решали для себя вопрос своего отношения к референдуму, идти ли голосовать, если голосовать, то как, если не идти, то почему. Вот как раз, Нурсултан, вы были в числе сторонников, можно сказать, бойкота референдума, да? Не ходить, не голосовать. Для начала объясните смысл вашей позиции. Вот в чем она заключается? Спасибо. Я был не то что в числе, да, по-моему, один из первых, кто объявил, что буду бойкотировать. Это еще было, когда в парламенте рассматривалось, когда депутатов из тюрьмы вплоть вытаскивали, чтобы этот голос обеспечить. Потому что за новый проект Конституции агитируют уже с ноября, с прошлого года, еще до того, как приняли вот эту форму управления и так далее. А потом в течение агитационного периода национальный канал, он тоже вел такую однобокую информационную политику. А мы знаем, что в основном подавляющее число избирателей активных живут в селах. То есть они получают безальтернативную информацию, то есть они смотрят, и я тоже посмотрел, что там говорилось. Там не было объективной подачи информации. Там была манипуляция, пропаганда, говорили о каких-то высоких традициях, морали и так далее, но они умалчивали о рисках, о тех больших рисках, которые могут привести к тем же событиям, которые произошли в октябре. И на основании этого, из-за того, что у населения нет альтернативной информации, из-за того, что референдум назначили, нарушая все мыслимые и немыслимые законы, я одним из первых, кто начал кампанию за бойкот
мы должны бойкотировать этот референдум, потому что при односторонней подаче информации участие именно противников новой Конституции, она просто легализует их. И последние результаты о том, что вот к 18 часам не было понятно, явка есть или нет, да, 29%, но мы знаем, что днем поступала информация о том, что применяется админресурс именно по референдуму, чтобы явку обеспечить. И то есть мы можем уже сделать вывод, что кампания она удачная. При тех ресурсах, при тех мы поздно спохватились и поздно начали кампанию. Поэтому я считаю, что этот результат, какой бы ни был к 8 часам, то есть явка, она рекордно низкая по стране, это был какой-то вотум доверия к нынешней власти, к нынешнему президенту. То есть он этот вотум не получил, потому что это очень шаткий результат, он показатель того, что, например, в разных странах человек, который приходит к новой власти, тоже меняет конституцию, но в цивилизованных странах тоже принято, проводит новые выборы в парламент. И вот когда человек избрался в январе и проводит референдум в апреле, и такие показатели, это уже надо уже думать, почему так происходит. И здесь уже к власти очень большой такой тревожный звонок. И сигнал к будущим парламентским выборам. Потому что то, что сейчас и сегодня происходит именно при нарушениях, это не только референдум, но и выборы местной кенеши. И население очень недовольно. То есть оно уже сделало вывод, что от октябрьских событий мы уже никаких уроков не извлекли. Спасибо. Да, Нурсултан, я тоже, наверное, не буду оригинальным. Сегодня в социальных сетях вопрос участия в голосовании именно по референдуму был самым сложным, запутанным. К сожалению, нужно отметить несогласованную работу избирательных комиссий участковых, когда, вот как писали люди, многих насильно заставляли взять бюллетень. Очень много было непонятного, что делать в случае, если человек отказывается брать бюллетень, да, при наличии чека. Кого-то отпускали без вопросов, кого-то заставляли поставить подпись с примечанием «отказ от голосования». То есть получается, что даже сами системы, избирательные органы, к сожалению, сегодня показали очень плохую подготовку. Но еще раз повторю, как бы то ни было, выборы состоялись. Я сейчас посмотрю на время. Сейчас на часах 20 часов 22 минуты. Это значит, как уже почти полчаса, как закрылись избирательные участки. Скоро будут поступать данные. И кстати говоря, я сейчас в Твиттере увидел одну информацию по выборам в местные кенеши. Статистика дана по состоянию на 18:00 вечера. При явке в 30,89% дали такие цифры. В Бишкекский горкенеш на первом месте идет партия МГЕК с 13,87%. Это значит 4758 избирателей отдали голос. На втором месте идет партия Ахбата с 13,3%. Это 4562 избирателя. На третьем месте Атаджурт Кыргызстан с 8,74%. 2997 избирателей. Партия Бездинель
8,41% с 2885 голосов. Партия НДПК 7,29%. Следом идут две партии, ну, на 18:00, не набравшие 7%. Это НТМАК 6,22% и Реформа ровно 6%, что в пересчете на количество голосов составляет 2057. Нурсултан, я вот даю планшет вам, чтобы вы тоже смотрели. Можете увеличить вот двумя пальцами, да. И вот пока вы смотрите и основываясь на том, что вслух успели воспринять, пока я зачитывал. Давайте так, для меня результаты, с одной стороны, ожидаемые, с другой неожиданные. Нет, да, вот смотрите, потому что давайте, вот самые такие свежеиспеченные онлайн оценки ваши. Ну, я, во-первых, немного удивлен, потому что мы же видели, как проходила вот сама кампания, при очень жестких столкновениях, агитация была очень такая горячая. Ну, не удивлен, что идет лидером вот партия НГЕК, ну, потому что было у них очень мощные административные ресурсы и финансовые ресурсы. Вот Ахбата удивила, вот, потому что мы все предполагали, что он вообще не пройдет. Но учтите, что сейчас информация будет меняться каждую секунду буквально. Но, знаете, вот обычно вот первый результат она не подводит, потому что могут быть изменения в вот эта концовка, да, вот 6%, которые две партии. А в остальном вот лидеры, они как бы особо не меняются, могут быть местами поменяться, именно кто первый, кто второй, кто третий. Вот удивила, кстати, партия Безденель. Меня тоже. Вот волонтеры, да, потому что Безденель выигрывает у НДПК. Вот партия с значительными ресурсами. Ну, результат НТМАК не удивило, но меня немного разочаровал результат реформы, потому что я считаю, что для 3 кандидатов в президенты, плюс при такой поддержке, которая оказывалась со всех сторон, да, и такой результат, он должен как бы в цивилизованных странах должно уже менять руководство, потому что они 3 кандидата в президенты провалили избирательную кампанию, потому что они уступили, ладно, НТМАК, там финансовые ресурсы, но уступить, например, волонтерам, которых вообще никто в счет не брал. Ну, это очень такой, как сказать, плохой результат. Ну, Ататюрк, кстати, мы думали, что они, вот, по-моему, они должны были первое место взять, да, потому что, как считается, провластная партия и так далее. Да. Был у них такой имидж. Но результат МГЭК никак не удивил. То есть они еще наберут в других городах, то есть они ведут тоже. Да. Ну, Стан, спасибо большое. Да, мы еще будем отслеживать. Кстати, Нурсултан, вы тоже можете это делать на своем смартфоне, по своим каналам информации, откуда вы получаете данные. Ну что ж, я к тому, что сказал Нурсултан, могу добавить только одно. Лично для меня результат Ахбаты, которая пока, мы повторяем, да, все еще может меняться. Итоговая пресс-конференция ожидается где-то в районе 22:00 часов.
когда выступит председатель ЦИК Шайлдабекова и даст уже практически такой, ну, более-менее точный расклад по тому, как партии пришли к финишу голосования. Но если, опять-таки, вот пока исходить из имеющейся информации, то результат Акбаты, прежде всего, меня удивил. Потому что, да, там есть сильный хедлайнер, это экс-мэр Бишкека Нариман Тулеев, который многими горожанами признавался как эффективный хозяйственник, как эффективный менеджер. Но, конечно же, есть и другие совершенно оценки по его деятельности на посту градоначальника. Ну, например, многие как бы были и тогда не согласны, когда он мэрствовал, что ничего особенного в том, чтобы добиться чистоты там, в золотом квадрате Бишкека вокруг Белого дома, да, тут ничего такого сверхъестественного нет. Но, как бы там ни было, Нариман Тулеев уже давно не в политике активный. Да, и он был в Акбате, ну, практически единственным заметным кандидатом. Там, то есть, не было когорты, созвездия, да, как вы сказали, там, даже в молодой реформе, абсолютно нересурсная партия, по большому счету, даже в ее составе 3 кандидата в президенты, да. Вот. Но, конечно, Нурсултан, мы всегда должны понимать, какие кандидаты в президенты, да. Надо понимать, что ни Касенова, ни Абакирова, ни Клару Сооронкулову, ну, конечно, никто не ждал в качестве серьезных претендентов на президентский пост. Конечно, никто не давал им больших шансов на победу. Все-таки не будем забывать, что вся эта тройка вот, временного, да, объединения, когда 3 партии пошли совместно на выборы в БГК, все-таки это политики, которые только начинают свой путь. Но что мы получаем? Если проходит Акбата, перед нами пример вот такого удачного камбэка в политику и очень интересная пища для размышлений небольшим партиям, которые там, ну, грубо, да, это только грубо говоря, которые условно можно обозначить как вождистские, да, но мы понимаем, что под этим значит. То есть один сильный лидер и как бы, ну, массовка, да, простят меня, конечно, все остальные кандидаты Акбаты, но мы действительно никого не знаем, да, и сами кандидаты, самое главное, не спешили о себе заявлять, они не спешили себя рекламировать в хорошем плане. Мы не видели их активности в социальных сетях, а для большой части городского электората, если ты не присутствуешь в соцсетях, значит тебя вообще нет, тебя никто не знает. И вот как раз-таки реформа, ну да, мы пока не знаем, да, чем в конечном итоге все закончится, преодолеют ли они 7% барьер, но вот эти 6%, мы как раз-таки можем смело сказать, что все эти 6%, а пока очень сильная заявка, да, все-таки на успех, на попадание в БГК, это следствие как раз-таки именно присутствия в социальных сетях. Потому что у реформы, по большому счету, ничего другого не было. В их составе есть, вот, например, те же волонтеры, которые тоже очень много сделали в прошлом году во время черного июня. Вот, но как-то так вот, может быть, они для себя посчитали неприличным этим бравировать, да, потому что, ну, для многих это считается признаком, ну, плохого тона, да, когда волонтерские заслуги ставят себе вот, как бы вот в политическое портфолио.
Ну хорошо, а вот с Бездинель я тоже вполне согласен. Вот Атаджурт, Кыргызстан, да, мы, к сожалению, очень мало изучаем и исследуем эти партии. Мы очень мало анализируем метод, стиль их работы, их масштаб, их погружение в работу с электоратом. Вот для политологического, экспертного сообщества, для гражданских активистов, которые активно мониторят избирательные процессы, это вот как должно стать очередным уроком, что очень слабо поставлена работа по сбору объективных данных о том, как работают партии и об их реальных шансах на успех. Вот. Но все-таки сейчас пока в ожидании новых данных вернемся к разговору о референдуме. Нурсултан, вот возвращаясь к тому нашему спору, почему я не сразу, например, стал сторонником идеи бойкота, да? Я исходил из простой, но очевидной мысли. Как бы там ни было, голосование – это все-таки вот наше решение, да? То, что я пошел бы на голосование, поставил бы галочку «против», да, это не помешало бы тому, что референдум состоится вообще и Конституция будет принята. Но мой бы голос был зафиксирован, и у нас была бы статистика убежденных противников этой Конституции. А сейчас, если явка состоится и Конституция будет принята, мы этого уже не узнаем. Вот что вы скажете на этот счет? Ну, я вот изначально вот говорю, когда вот начали кампанию бойкота референдума, но сама неявка, это тоже своеобразная форма протеста, потому что явка, например, 2016 года составила 40%, а 2021 года, вот в этом году, в январе, составил 39%. То есть у людей с каждым годом недоверие к власти и к выборам растет. Например, когда мы ввели кампанию бойкота, там люди говорили, все равно же за нас проголосуют, то есть вот эти бюллетени, которые использовались, вбросы будут делать. Но вот с усилиями гражданского общества Кыргызстан добился, чтобы вот подсчет именно голосов, он был более-менее справедливый. Вот. По счету, например, у проигравших тоже споров нету, то есть и не возникают. Споры возникают вокруг, то есть в кулуарах, да, что происходило на улице, какие-то подкупы, администрация, давление и так далее. А что касается вашего голоса, который против, да, но чем мы можем похвастаться? Во-первых, мы вот применили уникальную форму умного голосования. Мы знаем, что регионы, они получили одностороннюю информацию. То есть там все время говорили «за», да, вот, будем чтить традицию, уважать старших, там, младших, потом Академия наук станет продвигающей вот эти современные достижения, президент будет за все отвечать и так далее, хотя все это не так, все наоборот было. То есть, но люди-то получают информацию, мы их не можем обвинить в этом, но мы должны исходить из того, какой вообще результат мы получим после 11 апреля. То есть, и я, например, всегда, вот, и когда мы вот ввели движение УМИТ, и после вот, главной целью вот, любых наших работ именно с населением вот, в политике мы ставим главный результат.
Какой результат в итоге мы получим? Ладно, вот Азамат Байки проголосовал против, он выразил свою позицию. Но можно выразить свою позицию и публично, да, например, в соцсетях. Соцсети — это как бы отражение того, что происходит в обществе. Это общественная дискуссия. Многие говорят, мы против и так далее, и так далее. Вот сегодняшние бойкотирующие люди — это однозначно против. И вот то, что мы до 8, вот сейчас мы, кстати, не знаем, да, вот какой процент явки получилось, а может не добрали, да, может быть так и остановилось, потому что в 7 часов уже отправляли фотографии из регионов, там участковые эти участки, они пустые, то есть все. Явка уже состоялась, Да. количество проголосовавших за 78%. Но это не удивительно. То есть, в прошлый раз 80 с чем-то было. Но мы до 8 часов вечера держали интригу. Явка состоялась или нет. Вот тоже такой протест. Власти уже последнюю неделю спохватились и начали вот звезд просить, агитировать, там, певцы, там, какие-то спортсмены начали там, посетить выборы, выполните гражданский долг и так далее. Да хоть голосуйте против, да? Против голосуйте, знает, что вот односторонняя подача информации как бы за все равно будет перевешивать. И второе, вот сегодня, например, мы убедились, что, например, в основном люди пошли, вот те же сторонники партии «Реформа», даже НДПК и других партий, они как бы за свои партии, но против Конституции. И здесь вот эти многочисленные, вот, и только вот мой личный опыт, ко мне где-то около 100 человек обратились, именно по тому, как они разбирались с участковыми комиссиями, вот про бюллетень, да, как забрать, там чек забрать или бюллетень надо забрать и так далее. То есть, и там уже говорили вот эти члены участковой комиссии, ну что ты там на себе позволяешь, там проголосуй против, зачем ты вот выпендриваешься. Вот это какой-то, знаете, мы устроили какой-то конфликт устойчивой системы, где вот все смирились, да, голосуй или против, ну не протестуй, да, вот это. И люди вот молодые, вот пожилые приходили, вот мне вот в личном сообщении пишут, как они разбирались. А вот из Тахмака девушка написала, что и вот ей сказали, вот, ну что ты возникаешь, просто напиши вот так и все, уходи, да. То есть это тоже протест. И в Бишкеке было очень много случаев, в регионах тоже. Как разбирались, вот, как чек забрать или бюллетень забрать, или просто и чек не получать, да, то есть вот этот вопрос, он стал актуальным, то есть все СМИ начали объяснять, вот Клоп, Кактус, они начали объяснять, как вообще надо поступать, то есть людям. То есть вот этот сам запрос общественный был, как не голосовать, то есть я против. И мы вот целый день, я вот целый день был занят, да, как это сделать? Одна семья написала мне, говорит, вот мы сидим с отцом, с мамой, отец вот против Конституции, но хочет вот за эту партию проголосовать, что нам делать? Вот, и каждый раз объяснял и объяснял. То есть я считаю, что именно бойкот референдума, вот, и это уникальный случай в Кыргызстане, что вот первая кампания идет бойкота референдума. И надо напомнить, что при Атамбаеве был закон, что явка должна быть 40%. Это справедливо считалось, потому что не может 30% населения решить судьбу государства. Ну это нельзя, это несправедливо. Да? Вот сейчас тоже может быть 30 с чем-то процентов, но это очень шаткая позиция. Это означает, что Конституция будет жить недолго. Да? И вот из 40% спустили 30 перед вот референдумом 2016 года. Но они еле 40 набрали. И поэтому, если демократия обычно считается вот, мнение большинства, вот кто больше проголосует, тот и выигрывает. Но вот здесь получается, что из 30% еле добрали, плюс вот из тех же людей еще 70 с чем-то за, 20 с чем-то еще против, да? Поэтому это очень такое, я считаю, что это хорошее достижение. Ну, как бы там ни было, конечно, нужно обязательно сказать о том, что даже с этой Конституцией, ну, что поделать? Ну, придется жить при ней, да, мы законопослушные граждане, и нравится эта Конституция нам, не нравится. Вообще, как была проведена подготовка к референдуму,
Были многочисленные процедурные нарушения в Джоркинеше, были нарушения вот по общественным слушаниям, да, по самому принципу формирования конституционного совещания. Мы видели, как в ЖК, Нурсан, вы это упомянули, вплоть до того, что даже выпускали там перед этим арестованных депутатов, чтобы добиться нужного количества голосов. Тем более, какая бы конституция ни была, пока никто не сможет, никакой не политик, никакой не депутат и даже президент не сможет перешагнуть самый главный барьер. Если даже в нашей конституции новой какие-то основополагающие базовые вещи по правам человека, например, да, там, искажены, нарушены или удалены, это не значит, вот с точки зрения международного права, Кыргызстан все равно находится в этом поле. И он так или иначе обязан соблюдать все взятые на себя и ратифицированные международные конвенции. Вот это главное. А пока вот самые последние новости, так это получается в 14 минут назад на сайте 24 KG вышла информация, мы еще раз повторяем, все пока предварительно, что по первым подсчетам в БГК попадают 4 партии. Они еще пересчитали все их проценты на количество мандатов. И получается, что проходят МГЭК с 14 мандатов, Ахбата с 13 мандатами, Атаджурт Кыргызстан с 9 мандатами и Безденель тоже с 9%. Это те партии, которые пока перешагнули 7% порог. Вот, где-то я в другом месте читал еще информацию последнюю, что вроде бы Энтымак тоже 7% преодолел, но официального подтверждения этому нет. Это пока информация журналистов. Вот, так что пока следим за реформой. Вот. Так, и тут какое-то несоответствие, да, потому что МГЭК, Ахбата, Атаджурт я назвал, по-моему, в списке 24 KG не хватало НДПК. НДПК не позади реформы. Да. А вот давайте об НДПК как раз поговорим. Это партия, от которой очень много ждали. Это партия, которая очень громко сама о себе заявляла, как о партии технократов, управленцев новой волны. А что с ними могло произойти? Ну, мы были точно уверены, что они пройдут, потому что сам список очень сильный. Там много тех кандидатов, которые выигрывали раньше. И были во всех созывах, да. Ну, НДПК, у них нет опыта победы, то есть самой партии. Это как бы новый бренд, хотя и раньше участвовали на выборах в Горкинеш, но списки всегда слабые были. А сейчас вот, ну, надо сказать, что это неофициально, это партия бывшего мэра. Я думаю, что они, может быть, недостаточно использовали именно саму фигуру мэра. Мы ожидали, что все партии, вот, в чем наша проблема, вот это и в парламентских выборах, и в городских, партии всегда оставляют какой-то маневр для торга. То есть, Руслан, вот я извиняюсь, вот, тоже вот сейчас отслеживаю, по самой последней информации НДПК проходит. Вот, а с реформой пока оценки пессимистичные очень.
Ну вот, если проходит, все равно результат, они, не сказал бы, что они удовлетворены, но я видел, что они работали в жилмассивах с людьми, пока вот реформа была в центре, и вот все партии, вот маневр для торга это всегда оставляется, потому что непонятно, вот, мы же говорим, что это партийная система. Партийная система означает, что первый номер должен быть обязательно будущий мэр или в парламентских выборах будущий премьер-министр. То есть мы как бы пока живем вот до сегодняшнего дня, пока вот результаты не утвердят по действующей конституции, да, и кроме вот, по-моему, партии Республика, вот, которая объявила, что вот первый их номер станет мэром, другие партии вот, воздержались от этого. И этим они проигрывают. Реформа тоже должна была сделать ставку на фигуру одного человека. Если сделают так, например, вот там три кандидата в президенты были, и почему, я, кстати, забыл добавить, почему от реформы мы много ожидали, потому что на прошлых выборах они в Бишкеке набрали 35 тысяч голосов. Они победили бывалых партий. Поэтому вот сейчас то, что показывается, это очень катастрофический результат, потому что 3 кандидата в президента объединились, у которых было именно по городу было несколько тысяч голосов. Но я считаю, что их главная ошибка в том, что они не поработали в жилмассивах, они из центра не выходили, они с людьми мало встреч проводили. И вторая ошибка в том, что они не использовали вот фигуру, то есть они не сказали, что вот Клара или Ильдар или кто-то там еще станет мэром. И тогда вот, если бы так сказали, возможно, люди есть, которые не сторонники реформы, но сторонники кандидата. То есть сторонника кандидата, может быть, поднажали бы пару процентов и проходную сделали бы. Поэтому реформе надо делать выводы, потому что это сильный удар. Да. Я вот сейчас зачту последние данные. Вот у нас сейчас 8 часов 51 минута, а это предварительные данные на 8 часов 40 минут. Нет, по БГК. По данным сайта «Кактус», в БГК проходят МГЭК, это по количеству процентов, значит, МГЭК, Акбата, НДПК, Атажурт Кыргызстан, Бездинель и Интымак. Итого получается 6 партий. Ближайшая к ним партия «Реформа» 6,04%. Повторяю, это вот данные на 20 часов 40 минут. При этом нет пока информации, сколько процентов бюллетеней обработано. Вот, но тогда давайте такой вопрос поставим. Что теперь вообще возможно будет с партией «Реформа» дальше? Это уже 3-й проигрыш, 4 октября, да, 4 октября, 10 января и вот теперь 11 апреля. Имеете в кандидатах? Да. Там получается, мы уже сколько раз говорили, что там аж 3 человека баллотировались на пост президента. И мне кажется, для партии, если только ее планы развития стратегические и долгосрочные, да, даже 3 поражения это немного. Но дело все-таки в другом. В том же октябре прошлого года «Реформа» набрала 17%. 17 тысяч в городе. Сейчас, получается, даже близко к этому не приближаются. Что случилось? Вот такой большой отток. А почему отток произошел, если к ним присоединились Касенов и Абакиров со своими партиями? Мы понимаем, да? Мы сказали, это не ресурсные политики, у них нет больших партий, да? Но все-таки, да,
какие-то люди за ними все-таки, наверное, стоят. Вот вся ли проблема в том, что, например, того же Касенова мы вообще не видели, не слышали за все время агитации практически. А Бакирова то же самое. И что самое интересное, даже Клара не была особенно заметна, несмотря на то, что она такая овер-публичная личность. Она и в соцсетях активно сама присутствует, да, и в прямых эфирах телеканалов, и радиостанций, на ток-шоу различных участвует. Вот. Лично это я скрывать не буду. Я, конечно, не скажу, что я прям убежденный сторонник реформы, да, и их приверженец, но я симпатизировал этой партии, потому что все-таки она очень сильно олицетворяла собой вот что-то новое, да, и была символом надежд на перемен. Вот. Но они проиграли теперь уже и Бишкек. Вот как считаете, у вас есть там какие-то дружеские связи, знакомства с членами этой партии? Какие у них вообще были мысли, да, вот, в случае поражения? Вот, не станет ли вот этот такой итог, если все-таки там, ну, что-то не произойдет, да, и они там в последние минуты там не вырвутся все-таки через этот барьер. Не потеряем ли мы этот стартап? Очень, кстати, интересный, многообещающий такой, с хорошим эмоциональным фоном. Или с ними еще пока рано прощаться? Ну, реформа для нас, ну, не чужая партия, именно лично для меня, потому что до октябрьских событий там в партии были ребята, с которыми мы как бы вместе боролись вот против коррупции, против коррупционных режимов, вот, против Матраимова, да, защищали свободу слова, защищали, вот, выходили на акции против насилия. То есть это было... Я вот думаю, что те результаты, которые в октябре были, он вот 2-3 раза лучше, чем сейчас, да, оно было, во-первых, именно исходя из того, что реформу ассоциировали именно с борьбой именно с коррупционным режимом. Но я вот не скрою, что что меня разочаровало в самом списке партии, это то, что вот тех соратников, которые я считаю, что и мы дали какой-то толчок для возрождения реформы, да, потому что реформа до вот этих событий октябрьских, она пропадала, потом появлялась там под разными названиями. Но вот после того, как вот мы вот движение начали вот акции протеста против коррупции и так далее, мы как бы дали новую жизнь этой партии. И те наши соратники, которые были вот в одном ряду с нами, они воссоздали эту партию. Что меня расстроило, это то, что к данному моменту из тех моих соратников, которые реально боролись, их в самом списке не оказалось. Понимаете, в чем большая потеря? Там из реформы откололась другая партия, ДДК, да? И я считаю, это тоже сильный удар, потому что именно вот сама страсть борьбы, она вот была в октябре. То есть к этому моменту вот пришли вот кандидаты в президенты, но я могу открыто сказать, что это не борцы, да, то есть это не те, которые вот возрождали эту реформу. И поэтому вот сам результат, он, к сожалению, ограничился только вот Твиттером. С людьми, к сожалению, не работали. Тот посыл, тот месседж, который новый, который сокрушит старое, то есть, мне кажется, у людей немного пошатнулось доверие к этому, когда вот уже новые люди появлялись. Ну и второе, это то, что вот реформа
мне кажется, выбрала неправильную стратегию, и они ошиблись именно в формате фигур кандидатов. То есть они не сказали, кто будет мэром, кто будет вице-мэром, а кто-то еще что-то сделает. Мне кажется, некоторые кандидаты из этого списка, они заранее начали готовиться к парламентским выборам. Но, к сожалению, поражение партии вот сейчас – это большой удар. Они будут участвовать в парламентских или не будут, уже вот большой вопрос, да? Вот сам проход партии или хотя бы, если бы заняли первое, третье место, мне кажется, дали бы большую перспективу. Но сейчас зависит именно от самой партии, от костяка, да, который политсовет есть. Вот, они должны сделать очень такой трезвый вывод, они должны сделать очень прагматичный вывод. И мне кажется, уже надо ставить вопрос лидера. Потому что реформа, это сама говорит, что это современная партия. А когда современная партия так проваливает выборы, там лидер, он, мне кажется, самостоятельно, без просьбы, без освобождения должен уходить уже. Да, спасибо. Рустам, интересно у нас сегодня обсуждение получается в онлайн-эфире. Напоминаю, дорогие зрители, вот все, что мы вам говорим, это вот мы читаем вот буквально вот прямо сейчас в различных лентах, на различных сайтах. И вот, к слову, о победителях и проигравших. Сегодня мы не затронули тему нарушений выборных. Вот давайте, Нурстан, тоже кратко коснемся этой темы. Да, заключения наблюдателей, они будут готовы позже, но кроме этого, как мы знаем, Клоп Медиа активно готовился к местным выборам. Они привлекли почти 3000 наблюдателей, задачей которых входила как раз-таки фиксация нарушений и различных ЧП во время выборов. И вот на эту минуту на сайте Клопа стоит такая цифра зафиксированных нарушений: 815. Это по стране, да? По стране. Наблюдатели Клопа фиксировали нарушения по таким категориям: нарушения в ходе голосования, нарушения в работе АСУ, это вот автоматических урн, нарушение работы наблюдателей, нарушение при подсчете голосов. Вот. И по их информации 15 самых частых сообщений о нарушениях касались следующих нарушений: постоянные сбои в работе АСУ, нахождение членов УИК возле урны. Ну, это значит, что они могут видеть, да, как отмечены бюллетени. Это тоже является формой вот как бы такой, ну вот, психологического давления или вот, отслеживания волеизъявления. Нахождение посторонних людей у АСУ, подкуп избирателей, давление на избирателей, давление на наблюдателей, использование избирателями фототехники, массовый подвоз избирателей. Ну вот тут мне немножко непонятно, потому что массовый подвоз, он уже как бы не входит в число нарушений. Наверное, там есть какие-то дополнительные критерии, да, а иначе бы, конечно, этот вид нарушений не был бы включен в мониторинг.
Мы всему были свидетелями. Сегодня в ленте было много сообщений, много было видео и было много прямых даже эфиров. Вот, давление на избирателей и подкуп избирателей. Лично по моей оценке, Нурсултан, количество вот таких фактов сегодня было просто зашкаливающим. Мы видели много видео, когда задерживали представителей тех или иных партий или каких-то, возможно, посторонних людей, но которые почему-то крутились возле УИКов, и при обыске у них при себе, то есть сотрудники правоохранительных органов находили у них большие суммы денег. Мы люди не маленькие, да, мы законопослушные, мы никого не можем обвинять безосновательно, мы не можем об этом заявлять как о фактах, но мы вместе с тем еще, и, как я сказал, не маленькие, мы понимаем, как устроена эта жизнь, мы понимаем, что нормальный человек не может 2, 3, 4 часа безотлучно стоять практически там у входа в избирательный участок с большой суммой денег. Ну да, конечно, в воскресенье нечего делать, да? Вот тут самое интересное занятие — это околачиваться у УИКов с большой наличностью. Конечно, теперь вот много будет зависеть от работы и наблюдателей, и других заинтересованных сторон выборов. Мы очень надеемся, что... Почему раньше все это сходило с рук? Апатия, безразличие, да, желание куда-то там, боязнь даже там протокол составить, да, чтобы тебя как свидетеля потом куда-то вызывали. Но меня очень радует вместе с тем, что сознание граждан растет. Я думаю, что вот как раз-таки, когда у нас наконец-таки начнут этих таких людей ловить, доказывать их вину и применять им вот меры, да, вот в соответствии с законодательством, вот это и, наверное, явится победой и достижением избирательных процессов даже больше, чем вот закупка тех же самых автоматических считывающих устройств. Потому что техника может быть какой угодно совершенной, но пока у нас в Кыргызстане не будет грамотного, честного избирателя, неподкупного, у нас, ну, по большому счету, мало что изменится. И, возможно, как раз-таки недовольство большой части электората и связано к итогам выборов, и связано как раз-таки с тем, что у нас, к сожалению, процветает и подкуп избирателей, и различного вида давления на него, да, через тех же домкомов, через те же администрации. Не знаю, раньше ими часто выступали учителя и директора школ, да, сейчас вот про них, кстати, слава богу, в последнее время меньше и меньше слышно, но там на первый план уже выходят другие, да, актеры. Вот. И, на мой взгляд, вот проблема не всегда даже на партиях, которые считаются прогрессивными, демократичными, свежими, подающими надеждами, но не проходящими через этот избирательный барьер. Ведь 4 октября никто не сомневался, что та же реформа и другие партии, да, что они действительно получили столько голосов. Да, они получили столько голосов, но возмущение было связано по другому поводу. А почему столько голосов и как эти голоса были получены? Теми партиями, которые прошли в Джорку и Кенеш. На мой взгляд, вот после всех этих
массовых фактов, зафиксированных. Вот чего только стоит вчерашняя вот эта отмена итогов выездного голосования сразу на нескольких участках, да, когда там полнейший беспредел происходил. Так вот, на выборах в БГК то же самое, та же самая проблема. Потому что, еще раз повторяю, мы не можем пока в отсутствии каких-то свидетельств, фактов, судебных решений что-либо утверждать, но количество таких сообщений, фактов, видео о подкупе было слишком много. Было слишком много, и это вот как раз-таки, как бы там ни было, да, мы, конечно, как законопослушные граждане примем любой результат, но вот это всегда сомнения, претензии или даже обвинения в том, что слишком много партий ведут нечестную борьбу, нечестную конкуренцию, нарушают закон, это всегда останется. Так что тут у этой проблемы неуспеха новых молодых прогрессивных партий, ну как условно, да, принято их называть, она связана не только с их ошибками, не только с тем, что они мало ходили в народ, они мало работали с избирателями, мало занимались полевой работой, потому что на той чаше весов еще и будут нарушения их конкурентов. Вот в этом плане, Нурсултан, ну да, вы можете, конечно, говорить все, что хотите, но я вот это все хочу тоже в вопросе сформулировать. Вот. Это же очевидно, что качественные, да, изменения в лучшую сторону для нас лучше всего, когда они будут проходить эволюционным путем, да, а не тем, что мы каждый раз там будем выходить на площадь, да, молодежь устраивать революции, потому что после каждой революции, несмотря на ее какие-то идеальные цели, благие намерения, ситуация получается еще хуже. Вот в этом плане у вас тоже очень большие коммуникации, да, и в Бишкеке, и с другими регионами. Вот в этом отношении, как, по вашему мнению, эти выборы в местные кеңеши, вот с точки зрения нарушений, есть какой-то прогресс в лучшую сторону, то есть меньше этих нарушений, или ситуация такая же, или она там стала еще хуже? Ну, я как вначале говорил, что эти выборы – это генеральная репетиция к парламентским выборам, это раз. Во-вторых, это вотум доверия и недоверия к президенту, два. То есть любые выборы, хоть это местные или республиканские, он как бы в ответственности президента. Вот в октябре, когда вот случились вот эти массовые подкупы, Форма-2 и прочие там какие-то преступления на фоне избирательного процесса, ушел президент. Мы уже урок получили. То есть пора уже делать вывод, что вот нечестные выборы стали причиной того, что в отставку подал президент. Президенту хоть и законно как бы не дается какая-то ответственность, но ответственность честных выборов вот, всегда будет как бы на шее президента. Это раз. Во-вторых, президент страны Джапаров, он говорил, что с этого момента, вот еще с октября говорит, будут только чистые выборы, только честные выборы. И сегодня был такой переломный момент, что чистых выборов не будет. То есть пока не будет. Потому что даже самые, что не есть сторонники власти, говорят, вот, например, ваш лидер Урултар Беримдиги, который как бы считается близким к действующей власти, он обратился к президенту и сказал, что те же бандитские методы, которые были в октябре, они применяются сегодня в апреле. То есть никаких выводов не делали, это раз.
Во-вторых, мы думали, что вот депутат Сулайманов, когда убрал Форму-2, думали, все, да, ну, все, какие-то махинации по таким делам закончатся. Но придумали выездное голосование. Там молодежь моего возраста оказались как бы лежачими, то есть они будут голосовать на дому, да, это вчера мы увидели, хорошо, что остановили, но это показывает факт того, что вот партии с ресурсами не остановятся ни перед чем. Они придумают новую схему, как подсчеты, конечно, не могут повлиять, но около выборные процессы они нарушают. И плюс подкуп, да, вот сегодня, вот сейчас до эфира смотрели, как в багажнике или где-то там деньги нашли, как подсчитывали. То есть и самый главный вывод из сегодняшней ситуации, это мы можем сказать, что теперь примерно понятно, как пройдут парламентские выборы. Потому что они вот сейчас так начали, ну, значит, продолжат еще осенью. Самое обидное в этом вопросе то, что в октябре, когда мы выходили на площадь, да, мы не требовали сперва отставку президента и прочего, да, мы требовали отмену результатов голосования. Потому что подкупом партии оскорбили народ, да, то есть всех купили, именно купили народ, который именно после пандемии, он нуждается в этом, он и сейчас нуждается. Вот вчера же видео видели, как этот домком или кто-то давит на пенсионерку и говорит, а гумпомощь будет или не будет, вот 2-3 раза уточнила, да, то есть почему домком решает, да, вот до этого вот раньше мы обсуждали вот директоров школы и так далее, вот из-за пандемии, может быть, да, вот они какое-то влияние уже потеряли, но вот домком у них же вот пожилые люди спрашивают, гуманитарка будет, да, и то есть возможно есть люди, которые не хотят продавать голос, но ситуация в стране такая плачевная, что и в октябре, вот постковидный, да, и сегодня люди, вот партии покупают всех. Партии покупает именно нуждающийся народ, а нуждающийся народ такой не прощает. То есть ты воспользовался моим плачевным состоянием и купил меня, да, то есть это какое-то оскорбление чести и достоинства. И партии пусть не думают, что это без следа остается. Нет, вот октябрьские события, это был именно оскорбленный, обиженный народ. Потому что я вот уверен, что на площади были и те, кто продавал голос за эти партии, которые пришли в итоге в парламент, ну, не смогли, да, но победили. Но никто не оспаривает же, что там Микенем Кыргызстан 45, Беремник 45 и этот Кыргызстан 30 получил. Никто не оспаривает. Все понимают. Но мы же понимаем, как прошли выборы. Вот сегодня же тоже вот удивляемся, сидим удивляемся, как эта партия прошла, как другая прошла. Но мы же вот полмесяца, ладно, первая половина было тихо, но остальная половина, вот это 2 недели. Мы же все время в скандалах, админресурс, домкомы, школы там. И вот сегодня вот именно до урны уже начали уже подкупать, да. И я, например, не стал бы списывать со счетов реформу. Возможно, это как бы на пользу обществу, что они не прошли. Потому что то, что такая партия, как Реформа, остается на улице, это, во-первых, хорошее для демократии, потому что они вольются в систему, уже как бы начинают вот текушками заниматься, да, вот парки, дороги, распределение и так далее. А вот со стороны уже будет сильная оппозиция, она будет не только вот критиковать то, что творится внутри БК, но она будет критиковать еще то, что будет снаружи. Как все это прошло? Подкупы, админресурс. Мы же сегодня понимаем, что с октября никаких выводов не сделано. Мы сейчас про Бишкек обсуждаем, но если вот лидер крупной партии обращается беспомощно к президенту и говорит, что в Аше применяются бандитские методы,
Мы же видели вот этих меченых с масками, да, как вот баранов таскали, да. Видно, что это партия, это люди, которых специально привезли, чтобы они строем стоят и каждый голосует как надо. И, к сожалению, и те же люди, которые стали причиной октябрьских событий, они ведут так же, как в апреле. И они думают, что вот если это не прокатило в октябре, но прокатит сегодня. А я так не считаю. Сегодня был переломный момент, потому что мы в январе такой страсти у народа не было, когда вот избирали нынешнего президента. Они думали, что вот изберем, и сразу чудо случится, да, все, развитие, Сингапур, там, Грузию перегоним и так далее. Но сегодня поставлена точка. Никаких изменений со старой системой нету, если сравнить. Выборы те же. Если форму 2 убрали, значит будут вот эти выездные голосования. Подкуп остался так же, админресурс остался так же. Они увидели, что народ собирается бойкотировать вот этот ужасный там, проект Конституции. Я вот не устаю повторять, во всех многочисленных интервью говорю, я впервые вижу Конституцию, которая просто целенаправленно зарубает топором наше будущее. Целенаправленно. Там все есть. Там и журналистов охватили, что они даже не могут проводить мероприятия. Да? Например, антикоррупционщики, их могут просто сказать, вы не соответствуете нашим традициям, закрывайтесь. Раз. Международные или неправительственные организации там подпадают под самый усиленный контроль. Они не могут свободно вести деятельность. Они вечно будут под контролем. Это два. Это как основа демократии. Да? Третье. Они зарубили дорогу инвесторов. Экономику взяли. Четвертое. Они сделали так, что президент страны назначает главу Верховного суда. Согласие парламента, парламент вы знаете, какой будет. То есть они под президента подмяли и парламент, и судей, и все остальное. Это один человек. Мы видели, что автократия всегда приходит к беде. То есть мы видим, что целенаправленно идет вот такая попытка прям разрушить страну. И мы не делаем выводы из истории. Ладно, бог с ним, 10 лет назад что было, но мы же все это проходили в октябре. Не прошло еще 7 месяцев. Действующий президент пришел на волне незаконных выборов. Понимаете, да? Если бы вот эти выборы прошли более-менее прозрачно, он бы сидел там. Он пришел, потому что выборы были нечестные. И сейчас мы видим, что методы те же. Он сидит, и получается, что доверие народа подорвано. И это очень такая опасная черта, да? И в будущем, если политические силы не будут вести себя разумно, то мы можем привести к печальным последствиям, к сожалению. Спасибо, Нурсултан. И спасибо вам, дорогие зрители. Мы в эфире уже больше часу. В принципе, самый главный экспресс-анализ мы произвели, попытались, хотя час для такой обширной, огромной темы это может быть мало, но с другой стороны нас было всего лишь двое, поэтому, Нурсултан, большое вам спасибо, тем более в завершении такого тяжелого дня, который тоже состоял сегодня весь из тяжелых мыслей, переживаний, эмоций, ожиданий, гнева, да, при новостях очередных о тех самых нарушениях, беспределе. Пока ситуация, в конце я зафиксирую, ситуация остается примерно такой же. 7% барьер на выборах в Бишкекский горкеңеш преодолели по порядку набранных процентов. На первом месте Оемгек, на втором месте Акбата, на третье переместилась НДПК, на четвертом остался Атаджурт-Кыргызстан, на пятом Энтымак, на шестом месте по набранным процентам Наш народ. И
реформа, который вот идет следом на 7-м месте, она пока, к сожалению, близко не подошла. Вот у нее те же самые 6,04%. Но окончательные итоги мы услышим скоро, где-то в течение получаса, плюс-минус. Ожидается пресс-конференция председателя ЦИК, которая огласит уже совсем последние, совсем точные предварительные данные. Вот, но боюсь, что картина останется такой же, потому что пока неподсчитанными остаются голоса, что там что-то около где-то 30-40 участков всего лишь. Насколько я понимаю в избирательных процессах, ничего кардинального не изменится. Явка по Конституции тоже состоялась. Подавляющее большинство проголосовало за принятие новой Конституции. И мы сейчас с вами прощаемся, но в ближайшие дни снова встретимся, потому что мы уже будем обсуждать сознанием всей информации. Самое главное, вот я прям почувствовал, не знаю, Нурсултан, как вы, вот мне не хватило именно, мне кажется, по Конституции нужно отдельный разговор и еще пригласить дополнительно экспертов по Конституции, потому что людей, которые были вовлечены в мониторинг изменений и оценок по этим изменениям, очень много. Поэтому мы с вами еще встретимся. Наш следующий онлайн-эфир мы проанонсируем и в Фейсбуке, и в Твиттере. Будьте с нами.